по поводу того, что вы говорите, откуда это все будет. Это концепция законопроекта, который мы готовимся подать в парламент. Я уже отправили что народным депутатам. Если парламент его не примет, тогда мы будем запускать альтернативный вариант. Какая концепция спорта. ваша предложенная конституция? Там Спасибо большое. Мы говорим о процессе. Вы, вы не можете в процессе. Можете. Пока я идет разговор, как ее Как ее запустить? Виктор да. Птицын. Я, я являюсь ведущим городского дискуссионного клуба. Значит, мне известно гораздо больше, чем вам в этом плане, как организовать можно, как нельзя, чего невозможно организовать и так далее. Я вам хочу сказать, вы Киев, Западная Украина, Средняя Украина очень сильно влетаете в облаках, вы не оцениваете совершенно ситуацию на сходе Украины. Ну, совершенно не оцениваете. Вы говорите, что гражданское общество в Украине состоялось. Ни в коем случае это неверно. У нас на сходе украинского, Украины нет гражданского общества. Оно еще не состоялось. Единственное, что у нас прекрасно состоялось, это физбучное диванное общество. Единственное. Слава Богу. И этому надо придать большое значение начать. С завтрашнего дня прямо обсуждать все, что нам нужно в Фейсбуке. Пусть люди, не вставая с дивана, хоть что-то делают, пусть мозги включают. А организовать их э, более такое действенное обсуждение, как вот предлагают шановные копники, приходить, собираться и так далее, это почти невозможно. Э, копники организовывают нас уже два года и ни разу не более двух-трех человек не собираются люди. Но это же также будет очень трудно сделать и другим всем, и политическим партиям, и общественным движением, и прочим, прочим. Да что, не будем поэтому собираться? Пусть за нас кто-то Значит, знаете, еще 30-35 лет назад коммунисты умудрялись. Делают. всенародные обсуждения каких-то там конституций прочее, прочее. В газетах пишут, там написал Иванов, Петров, Сидоров. Я всегда глядывал в сторону. Где же тот народ, который принимает обсуждения в этих конституциях? Никогда этого народа я нигде не видел. Ни я, ни мои родственники, мои друзья, ни с моих... Никто не участвовал в обсуждении. Однако оно... Так вот, надо, чтобы у нас так не получилось. В этом плане, во-первых, Вообще не нужно подпускать никаким ни За 100 километров не нужно. Там где юристы, это все. Это труба. Полная труба. Дальше. Вы обязательно должны обратить внимание. Пан Тарас. Обязательно. Сход Украины. Здесь очень плохо дело. Коп. Значит, опаблок. Всю полноту власти на себя, и, в Роматорске и всего. во всех окружающих и городах. 3500. Застой, полный застой ну, в политическом да. плане. Во всех городах, во всех Донбассах. Вы видели результаты? <говорить> Это -э Результат будет впереди. Они только начали, они только зубки чуть-чуть показали. Э -э результат будет впереди. Это лично я уверен. Ну, вот, дай Бог что ошибаюсь. Э -э ладно, ближайшие сессии и прочее покажут. Поэтому просьба к вам, пожалуйста, обратите внимание на нас. Краматорск еще можно разбудить, можно расколыхать. Можно Краматорск. Кто должен... должен на вас обратить внимание? Кому Шановных Кыпыян. А вы сами не способны. Уважаемые. Нет, не способны. Ми будемо намагатися, ми будемо робити. Але вони повинні нам допомогти, нам подобається і так далі. Скажіть, хто з нас знає, що Україна починає? Поки що. Дякую вам велике за запитання. Хтось хоче? Дивіться, зараз, добро я... слово. Романівське суспільство не може одночасно, як яблуні в кінці літа, дістигнутися в один і той самий день. Так не буває. Інформація, практика участі в вирішенні своєї долі, Іде поступово. Київ 10 років назад був такий самий. Ну, не настільки, на а був на такий був приблизно такий самий по пасивності. Час іде, люди міняються, відбуваються революції, відбуваються mm -hmm. дорослі часу. Або mm -hmm. я буду mm -hmm. говорити, або ви вийдете. Mm -hmm. на... ну, поважайте, поважайте.

Але там суспільство громадянське таке активне, воно ще не є багаточисельне, але але таке активне воло стільки ну, суспільства. Так іде процес. Так. У вас у вас є специфіка? Є звичайно, але тут ми, ми розуміємо цю специфіку, і чи можемо і буде підказувати тим, що може щось робити. Але головне тільки у ваших руках може бути ця ініціатива. Достатньо на місто Краматорськ. 5-6 активных, громадских активистов, чтобы через полтора года было такое гражданское существо, что это снилось. — Это куча только молодых желать не снилося. Понимаете, мы, мы расцениваем этот процесс как объединяющий фактор, который позволит всю нашу разную Украину объединить и, наверное, создать какое-то национальное движение вот за наше будущее, назовем вот так условно. Я думаю, що насправді я не настільки песимістичний і мені важко закинути, що я не знаю скільки. Я скажу, в ну, Бахмуті я проводив тиждень за тижнем, місяць за місяцем. І спочатку ми були з шпиталем в Курахова недовго, а потім останній рік у, у вас тут у сусідів. Я бачив, що волонтери привезли сюди набагато більше ліків, їжі, одягу, ніж вся держава України разом взята. І серед цих людей були багато і людей зі Сходу, через наш шпиталь, там 400 чоловік пройшли люди, які були не менш натхненними, не менш відданими, ніж галичани чи надніпрянці, звідки я. Я бачив, як переселенці з Донбасу відстоювали свої права на голосування. в Києві. насправді ну, той Донбас, який був таким покорним і по-своєму, він вже уходить в минуле. Тобто після цих ран, нанесених цій землі, якась отака, от, знаєте. Слі, сільного загальна. Слідного загального. Знаєте, у мене є своє відчуття. У вас є відчуття. Да. Звичайно, ми стикалися з іншими реальностями, але з тим самим Донбасом. Я бачу, що в Києві, в Києві... по-перше, Київ це ж всякий твари папа. Всі з'їхались, давно там не було київського ні ні прем'єр-міністра, ні президента. Взагалі не було в Україні. Ніколи да, не було.